Что вы тут делаете? Я охранник этого здания и прошу вас уйти. Не делай этого! Чего они там так долго? Ничего себе она тебя загрузила. Хватит уже. Чего ты так нервничаешь? Ты уже сказала ему, что согласна? Или решение еще не принято? Сказала. И мое решение окончательно. Она может выйти замуж за другого, пока ты время будешь тянуть. Я тебе слово даю. Через месяц мы с ней будем мужем и женой. Если, конечно, не случится что-то непредвиденное. Да, мам? А вы слышали сегодняшнюю новость? Какую? Говорят, человек застрелился. Люди реально с ума сходят. Да, наверняка он был сумасшедшим. Мне стыдно от того, что он был моим соседом. Я человека более слабохарактерного в своей жизни не встречал. Он столько лет работал в таком замечательном коллективе. Его здесь все уважали. Только теперь я поняла, каким ничтожным человеком он был. Он часто покупал у нас газеты и журналы. Вспомнила? Да-да-да, я думала, он умный человек. Дурак. А как можно было совершить самоубийство? Не знаю. Если человек решился на такое, наверняка кто-то его до этого довел. Но это не является оправданием. В любом случае, самоубийство – это величайший грех. И Всевышний навряд ли за это простит. Я через пару дней верну. До свидания. Привет. Привет. Я не могу тебя понять, Милана. Что тебя так сильно изменило? Что произошло за этот месяц? Ты можешь мне объяснить, в чем причина того, что ты изменила свое решение? Я не могу тебе это объяснить. За целых 3 года вашего общения вы друг друга понимали, так? Ну да. Выйду, не выйду. Ну что это такое? Как бы там ни было, у нее появилась какая-то причина для того, чтобы передумать. Но она не хочет мне об этом говорить. Я думаю, родные переубедили ее. Подожди. Ты же говорил, что ее родные знают вашу семью. И Милана говорила, что они о тебе хорошего мнения. Да, говорила. Но теперь все вокруг говорят о том, что я сын самоубийцы. Да мало ли, что люди говорят. Люди только и делают, что болтают. Ты же не мог знать, что такое случится? Не мог. Они тоже не могут знать наперед, что может произойти с ними. Если она передумала по причине того, что наслушалась людей, ты уж меня прости. Грош ей цена. А может, причина в другом? В чем? В
другом человеке. Ассаламу алейкум. Валейкум салам. Артур, это мой двоюродный брат Асхаб. А это мой лучший друг Артур. Очень приятно. Я тут мимо проезжал, увидел тебя, зашел. Асхаб, пожалуй, единственный человек, который реально помог нам, когда умер отец. Асхаб безвозмездно дал моей матери 300 тысяч. Это сильная поддержка. Пусть Аллах вознаградит тебя за эту помощь, Асхаб. Дядя был хорошим человеком. Очень честным и порядочным. Мне жаль маму Амира. Это, к сожалению, все, что я смог сделать для нее. Я очень благодарен тебе за это. Амир, я пойду. Мне идти надо. Ты со мной или как? Нет, я посижу с Асхабом. Пойду позже. Асхаб, рад знакомству. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Валейкум салам. Алло, Доброго дня, Милан. доброго. Как дела? Нормально. А как твои? Нормально. Я бы хотел встретиться с тобой. Надо поговорить. Интересно, о чем? Скажу при встрече. Ну хорошо. Приходи тогда завтра в университет. У меня занятия заканчиваются в 4. Хорошо, я приду. Меня реально задевают разговоры людей о смерти моего отца. Все смотрят на меня так, будто то ли жалеют меня, то ли считают меня виноватым в том, что это произошло. Слушай, Амир, ты сказал Артуру, что деньги я твоей матери дал безвозмездно. Да, сказал и всегда буду благодарен тебе за это. Да не надо благодарить. Ты должен будешь вернуть мне эти деньги. Я не стану выпрашивать их у женщины. Но тебе, как мужчине, придется мне эти деньги вернуть. Понятно. Пришел? Да, пришел. А у нас Асхаб в гостях. Знаю, я видел его машину. Это что еще такое? Это нож, мам. Нож. Я вижу, что нож. Тебе он зачем? Я проходил мимо магазина. Мне понравился этот нож, вот я его и купил. Да не переживай ты, мам. Я думаю, у настоящего мужчины должен быть нож. Ты напоминаешь мне отца. Он тоже был настоящим мужчиной. У него был пистолет. Но разве то, что он сделал с его помощью, ты считаешь поступком настоящего мужчины? Хватит, мам. Тогда сделай так, чтобы я больше никогда не видела этот нож. Я положу его в шкаф. Я сбегаю в магазин, куплю чего-нибудь поесть. Я быстро.
Обидно, Амир. Что именно? То, что ты не слушаешь свою маму. Перечишь ей. Я до сих пор думал, что подслушивать нехорошо. Но я и понятия не имел, что подслушивать можно, даже совершая молитву. Ты уверен, что твоя молитва была полноценной? Я уверен в том, что я молился, в отличие от тебя. Послушай, Амир, твоя мама переживает за тебя, переживает за твое будущее. Она не раз меня просила поговорить с тобой, найти тебе работу. И ты нашел. Да, нашел. Хотя я уверен, что тебе эта работа не понравится, и ты будешь против. Интересно. Дай слово, что этот разговор останется между нами. Дай слово. Даю слово. Ты знаешь, Амир, где я работаю. По роду моей деятельности мне приходится сталкиваться и с наркоманами, и с теми, кто распространяет наркотики. И у тех, и у других нам приходится изымать товар, который потом подлежит уничтожению. Подлежит, но не уничтожается, а сохраняется нами на черный день. Можешь не продолжать. Нет уж, ты послушай. Я тоже когда-то придерживался таких же взглядов, каких и ты сейчас. Я тоже все делал по законам государством составленным и исламу не противоречащим. Делал все по законам совести, в конце-то концов. И что же тебе помешало продолжать так жить? А что помешало жить твоему отцу? Асхаб! Амир! Я это сказал не для того, чтобы тебя обидеть, а для того, чтобы ты понял, что я хочу донести до тебя. Я предлагаю тебе распространять то, что будет изъято лично мной. Уходи, Асхаб. Уходи сейчас же. Хорошо, как скажешь. Надеюсь, ты не против, если я совершу еще одну молитву. Я подожду тебя во дворе. Хорошо, Амир. Будь по-твоему. Куда это ты? Так нельзя. Давай, надо покушать. Не-не-не, спасибо, я тороплюсь. Так нечестно, Асхаб. Надо покушать. Не сейчас. Я приеду на днях. Мы еще с Амиром не договорили. А я думаю, договорили. Если Асхаб сказал не договорили, значит не договорили. Я на днях приеду. До свидания. Кстати, Амир, я на днях собираюсь купить новую машину, а эту постараюсь подарить тебе. Мам, я прошу тебя, не проси его больше о помощи. Я сам найду себе работу. Так найди. Кто тебе мешает? Асхаб единственный человек, кто помог мне в трудную минуту. Хотя, если подумать, не он, а ты должен был мне помочь. Ничего себе! Повезло моему соседу. У него двоюродный брат такой крутой, машину ему хочет подарить. Добрый день. Добрый. Дайте мне газету с предложениями о работе.
Вы ищете работу? Странно. Почему странно? Я помню вашего отца. Он всегда говорил, что вы займете его место. Он в это верил. Хороший был человек. Да, Мы хороший его был. очень уважали. А почему он застрелился? Сколько? 50 рублей. Добрый день. Я по объявлению звоню. Образование высшее, юридическое. Понятно, извините. Нет, своей машины у меня нет. Я по объявлению звоню. Строительной бригаде требуется... Да-да-да. Я могу прийти и поговорить с вами лично. Хорошо, я на днях зайду, обязательно. Я знаю, где это. Спасибо. Иди хоть чай попей. Ну что, нашел работу? Пока непонятно. Ясно. Ну, хоть газету купил. Твой отец часто покупал газеты. Продавщицы газет даже узнавали его. А почему он застрелился? Куда это ты? На улицу. Я недалеко. Мы скоро здесь работу закончим. На следующем объекте, в принципе, можем вместе поработать. Без проблем. Вы допоздна работаете или как? Ну да, в принципе, прямо здесь через комнату и ночую. Прямо здесь же. Да. Там готовая отремонтированная комната есть. Матрасы все принесли. Так что смотри, работать надо будет. Да. Хорошо, будем работать. Следующий Мы объект. договорились. Договорились. Спасибо. Будем ждать. Увидимся. Доброго утра, Тома. Доброе утро, Амир. Ты на учебу? Да, на учебу. Я хочу спросить у тебя кое-что. Только прошу тебя, ответь мне честно, хорошо? Хорошо. Милана общается с кем-нибудь? Ну, Милана со многими общается. В смысле, со многими? Ну, со мной, например. Мы же с ней подруги. Я не шучу, Тома. Да, общается. С кем? Я не могу тебе это сказать, Почему это? потому что я обещала ей. Скажи мне хотя бы, я лично знаю этого человека. Ты очень хорошо знаешь этого человека. Надеюсь, ты успокоился? Мне пора. Я пытался с ним поговорить, но меня он и слушать не хочет. Амир всегда слушался отца. Меня особо не воспринимает. Но на этот раз ему придется сделать то, что я скажу. Иначе я его просто выгоню из дома. Дядя был хорошим человеком. Да, был. И ему было приятно, когда ты нас навещал. Мне очень приятно, что ты пришел. Хотя в последнее время ты часто стал навещать нас.
А разве это плохо? Я это не говорил. Ты стремительно поднимаешься по служебной лестнице. Твой отец гордился бы тобой. Надеюсь, ты не злоупотребляешь служебными обязанностями. Лично я никогда ими не злоупотреблял. И я очень надеюсь, что Амир займет мое место. Хотя он и против. Говорит, что ничего не изменится. Ой, я совсем забыла чайник поставить. Только не вздумай сейчас уходить. Я быстро. Я знаю, в этом участвуют люди, которые обязаны бороться с этим. Старайся вычислять их по мере своей возможности. А я со своей стороны буду делать все, что от меня зависит. Так ты же уже на пенсии. Зачем тебе все это? Не напоминай. Вот он каждый день напоминает мне об этом. На мое место назначили какого-то временно исполняющего. Но я все еще надеюсь на Амира. Да, я не работаю. Но связи у меня кое-какие еще остались. И скоро ты узнаешь, на что способен такой пенсионер, как я. И я все еще надеюсь, Амир продолжит мое дело. Ты считаешь меня своим лучшим другом? Конечно, ты мой лучший друг. Так было, есть и будет. Я тебя понять не могу, что за вопросы? Ты меня удивляешь. А что тут удивительного? Просто приятно слышать. Вот и переспрашиваю. Если понадобится, я готов за тебя жизнь отдать. Ты для меня не просто друг, ты мне брат. Слушай, Артур, а когда ты собираешься жениться? Ну ты спросил, да хоть сегодня. Только как я могу жениться, если у меня девушки нет? А ты уверен в том, что ее нет? Ну конечно я уверен. Да не переживай, ты будешь первым, кого я на свою свадьбу приглашу. Ловлю на слове. Надеюсь на это. Артур мне как-то рассказывал, что ты собирался жениться. И что у вас с девушкой уже время свадьбы было обговорено. Так когда же будет свадьба? Я думаю, свадьбы не будет. Почему это? Уверен, Артур знает почему. Странно, что он и этого мне рассказал. Он же мне не все рассказывает. Как и мне. Хотя мы с ним лучшие друзья. И я никак не смогу жениться, опередив своего лучшего друга. Мне совесть не позволит. Я тебя не подведу. Я тебе слово даю. Поверь мне на слово. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. То есть я должен поверить тебе на слово? Мой дед поверил в 44-м. Мой отец поверил в 92-м. Я поверил в 2018-м. И что? Как говорится, доверяй, но проверяй.
Амир, послушай меня. Поговори с Асхабом. Мам, я не нуждаюсь в его помощи. Тогда почему ты до сих пор безработный? Если ты не нуждаешься в его помощи, если ты не нуждаешься в моей помощи, если ты в ничьей помощи не нуждаешься, почему ты безработный? Асхаб звонил мне недавно. Он переживает за тебя. Или ты ему завидуешь, и только поэтому не соглашаешься на его помощь? Я ему не завидую, мам. Ты меня не понимаешь. А ты не понимаешь меня. Если бы ты меня понимал, ты бы зарабатывал не меньше, чем Асхаб. И тогда бы тебя все уважали. Мам, что происходит, а? Почему все люди все стали сводить к деньгам? Все мысли, разговоры, все сводится к деньгам. Человеческие отношения теряются, родственные связи пропадают. Что значит родственные связи пропадают? А? Со дня смерти отца ты не упомянула никого из наших родственников. Никого, кроме Асхаба. Неужели для того, чтобы оставаться уважаемым родственником, я в первую очередь должен много зарабатывать, а не оставаться хорошим человеком? Не умничай. Асхаб хорошо зарабатывает и в то же время остается хорошим человеком. А ты и мизинца его не стоишь, если на то пошло. Мам, я... Сейчас же позвони ему и скажи, если он поможет, ты выйдешь на любую работу. Алло. Салам алейкум, Асхаб. Я хотел бы встретиться с тобой и поговорить насчет работы, которую ты мне предлагал. Если ты не против. Хорошо, я заеду к вам сегодня. Не надо. Давай поговорим в кафе, где мы встретились недавно. Сейчас же приеду туда. Хорошо. Мам, ты действительно хочешь, чтобы я был таким же, как Асхаб, и поступал так же, как он? Я хочу этого всем сердцем, Амир. Куда ты собираешься? На переговоры. Затянулись твои переговоры. Посторонним не доверяешь, а с родным человеком не можешь решить вопрос. Может помочь тебе? Сегодня решу. Посмотрим. Ты хорошо раскрутился, Асхаб. Шикарный дом построил, а в гости не приглашаешь. Видимо, забыл, благодаря кому занял свое место. Я прекрасно понимаю, что твои рекомендации повлияли на это. Кстати, сегодня вечером покупаю новую машину. Даю слово, отметим и то, и другое. Надеюсь на это. И это еще не все. Я думаю, что все это мы отметим на моей свадьбе. Это все хорошо. Но ты сначала заедь ко мне. Сегодня. Зачем? Машину твою будем смотреть новую. Планы будем обсуждать на будущее. Да. Ва алейкум салам. Я в Мусафире. Хорошо. Это Артур? Да. Да, хороший парень. Ну давай поговорим о работе. Послушай, Асхаб. Мама все время просит меня, чтобы я обратился к тебе за помощью. Я здесь только потому, что она вынудила меня тебе позвонить. Но я не хочу быть похожим на тебя. Тебе не надо быть похожим на меня. Я просто хочу, чтобы ты работал и хорошо зарабатывал. И чтобы твоя мама гордилась тобой. Мне интересно, если бы я был наркоманом, ты бы продавал мне товар? Или я получал бы его бесплатно?
на правах родственника. Я могу сделать тебя зависимым от моей помощи человеком, независимо от того, родственник ты мне или нет. И я могу сделать эту зависимость сильнее, чем зависимость от наркотика. И этот процесс уже начат. Просто ты этого еще не знаешь. Очнись, Амир! Иногда люди, толком не разобравшись, что к чему, обвиняют ни в чем не повинных людей. Ты уже обречен быть виноватым, независимо от того, хочешь ты этого или нет. Но сейчас у тебя есть выбор. Ты либо станешь употребляющим, либо станешь распространяющим. Первое тебя убьет. Второе сделает богатым. Что ты выбираешь? Амир! Амир, пожалей свою маму. Я хочу помочь тебе. Что с ним? Я пытаюсь устроить его на хорошую работу. Его мама каждый день звонит и просит меня об этом. А он ни в какую. Злится на меня, как собака. Пойдем посидим, поговорим спокойно. Собака? Хм. Да, мам. Ты где? Я иду домой, мам. Скоро буду. Ты поговорил с Асхабом? Да. И что? Мне не нужна его работа. Я сам найду, мам. Сам найду. Домой можешь не возвращаться. Мам. Я сказала, домой можешь не возвращаться. Ты завидуешь Асхабу. Он в твои годы добился большего, чем ты. Он идет вперед, поставив перед собой цель. А в чем заключается твоя цель? Ты слаб. Так же, как и твой отец. Мам. Может и тебе сделать то же, что и твой отец. Это ведь гораздо легче, чем сделать то, о чем я тебя прошу. Гораздо легче, чем послушаться меня и, несмотря на свою зависть, согласиться на помощь Асхаба. Ты не права, мам. Я ему не завидую. Тогда почему ты так себя ведешь? Хорошо, мам. Давай я приду домой, и мы поговорим. Я все тебе объясню. Пока ты не сделаешь то, что говорит Асхаб, домой можешь не возвращаться. Он ведет себя так, будто я его насильно заставляю выйти на работу. Дай ему время подумать. Может, у него есть свои причины не соглашаться с твоим предложением. И какие же у него могут быть, по-твоему, причины? Может, ты знаешь то, чего не знаю я? Может, и знаю. И ты думаешь, тебе этих денег хватит? Думаю, хватит. Раньше было легче. Можно было просто взять и украсть. Это было раньше. Ну и хорошо, что запретили красть. Ага. А почему это хорошо? Да потому что в светском государстве живем. Так что запрет не обсуждается. Ну тогда за кражу девушек парней нужно сажать в тюрьму, а не брать с них штрафы и отпускать на все 4 стороны. От того, что запретили красть, проигрывают такие, как мы. А тем, у кого есть деньги, на этот запрет наплевать. Для них это копейки всего лишь. Для нас это деньги. Согласен. Я не против того, что красть запретили. Но в помощь молодым, которые желают жениться, не делается абсолютно ничего. Ошибаешься. Мы с тобой строим квартиры для молодых. Ха, которые до самой старости будут оплачивать ипотеку. Шутки шутками. Но если для молодых людей, желающих жениться,
трудоустроиться, развиваться. Если для них закрываются все двери, за которыми должна быть оказана хоть какая-то помощь, ну, в этом направлении, тогда они пойдут туда, где двери для них всегда открыты. И куда же? В магазины, в которых продают спиртное. В аптеки, в которых продают лирику и не только. И оттуда прямиком на свидания, которых по-любому не избежать, так как мы живем в светском государстве. Да уж, плохи дела. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Я бы хотел переночевать у вас, если можно. Конечно, можно. Да без проблем. К счастью, гостеприимство у нас пока никто не отменил. И матрас запасной есть, как раз для тебя. Он какой-то странный в последнее время. Раздражительный. Это неудивительно. У него отец застрелился. Все вокруг об этом только и говорят. На Амира это повлияло. Да я думаю, дело не в этом. Он как будто настраивается против меня. А я никак понять не могу, почему. Тогда просто спроси у него, почему. Ладно, Артур, уже поздно, я пойду спать. А я считаю, что человек, употребляющий наркотики, является слабым. В нем нет ни грамма мужества. Я не отрицаю это. Но ты тоже пойми, их могут довести до этого. Окружающая среда доводит. Угу. Человек, которому в голову не придет употреблять лирику, ставится в такие рамки, из которых ему никогда не выкарабкаться. Перед ним закрываются все пути, а открытым остается один единственный путь. То есть путь в никуда. На этом пути и находится лирика. Алло. Ассаламу алейкум. Извините. Ва алейкум ассалам. Почему ты не дождался меня сегодня? Потому что мне не о чем с тобой разговаривать. Что за глупости ты говоришь? Что с тобой происходит? А ты подумай. Я должен с тобой поговорить. Если можно, я приду к тебе прямо сейчас. Я не дома. В такое время? Это на тебя не похоже. А где ты тогда? С чего ты взял? Это не важно. Можешь прийти ко мне, если ты недалеко? Мне правда надо с тобой поговорить. Да, действительно. Нет, Хорошо, я приду к тебе через полчаса. Хорошо. Ребята, у вас зарядника не будет? У меня телефон отключился. Дома. Нет, на такой точно не будет. Понятно. Кстати, Амир, а что ты думаешь о лирике? И вообще о тех, кто употребляет и распространяет наркотики? Я думаю, это плохо. Конечно, плохо. Я думаю, это очень плохо. Я не виню употребляющих наркотики, потому что они умирают мучительной смертью. Я смотрел много роликов, в которых показывают людей, испытавших страшные боли после употребления наркотиков. Смотрел и думал, не дай мне Аллах испытать ту боль, которую испытывали они. Почему эти люди добровольно сокращают свою же жизнь? Это отдельный вопрос. Но разве матери для того растили своих детей, чтобы наблюдать, как тела их сыновей или дочерей будут гнить не после смерти, а при жизни? Разве девушки заведомо знают о пристрастии парней к наркотикам, когда соглашаются выйти за них замуж, чтобы родить детей-инвалидов и всю свою оставшуюся жизнь страдать и плакать? Очень в этом сомневаюсь. Я ненавижу распространяющих наркотики, потому что они убивают. Ладно, ребята, я пойду. Приду через часок. Куда это ты собрался в такой поздний час? Я недалеко. Будь осторожен. Будем ждать. Спасибо вам большое.
Да. Асхаб, извини, что я звоню так поздно. Что-то случилось? Мне кажется, что Амир употребляет наркотики. С чего ты это взяла? Я нашла в его шкафу какие-то таблетки. Я сейчас же приеду и поговорю с ним. Его нет дома. А где он может быть, по-твоему? Я не знаю. Я ему звонила, но у него телефон выключен. Но он может быть у своего друга, Артура. Ты знаешь, где он живет? Да, знаю. Угу. Не переживай, я сейчас же поеду туда. Он как будто чувствует что-то неладное. Таблетки нашла его мама. Угу. А где же он сам? Возможно, у своего друга. Его Артуром зовут. Она мне адрес сказала. Кстати, он живет в 2 минутах езды от тебя. Поеду, поговорю с Амиром. Если он там. Поговорю и вернусь. Может, зайдем? Чего мы в подъезде стоим? Слушай, Амир, объясни мне, что происходит. Ты еще спрашиваешь? Да, спрашиваю. Я имею право знать, что происходит. Да, Артур. Наглости тебе не занимать. Что за бред? Скажи прямо, в чем я перед тобой так провинился? Ты общаешься с Миланой, Артур. И я больше чем уверен, что это общение длится уже давно. Что? Не прикидывайся. Помнится, ты мне как-то сказал, что она может передумать и выйти за другого, если я долго буду тянуть время. Ты уже тогда знал, что она не выйдет за меня. Да и она прекрасно это знала. Ты ошибаешься, Амир. Если в тебе есть хоть доля мужества, признайся в том, что я прав. Значит, вот каким ничтожным другом ты меня считаешь. Я видел тебя с Миланой. На второй день после того, как ты, сидя со мной в Мусафире, говорил мне, что Милана поступает со мной несправедливо. Я видел вас, выходивших из университета. И что? И что? Ты еще спрашиваешь, и что? Ну, встретился я с ней, и что? Встретился. И я лично попросил ее об этой встрече. Ты доволен? Настоящие друзья никогда не предадут друг друга. Конечно, не предадут, если настоящие друзья. Смысл настоящей дружбы заключается в том, чтобы я видел в человеке, с которым я дружу, самого себя. Предам ли я самого себя? Оставлю я самого себя без помощи в трудной ситуации, если я могу помочь себе выкарабкаться? Поверю ли я кому-то больше, чем самому себе? Конечно же нет. Молиться будешь? Нет. Почему? Потому что грехов слишком много. А у кого их нет? Амир, я чего-то не понял. Ты когда-нибудь молился? Молился. И в мечети ходил по пятницам. И что же такое вдруг произошло, что ты перестал это делать?
Однажды в одной мечети я слушал проповедь одного имама. Не буду говорить, на какую тему была эта проповедь. Факт в том, что она меня очень зацепила. И я всем сердцем поверил в то, что я услышал. Ну, это же хорошо. Я тоже подумал именно так. Но через неделю я оказался в другой мечети и слушал проповедь другого имама на ту же тему. Я счел неправильным все, что услышал от этого имама. Все. От начала до конца. Ибо все, что он говорил, противоречило той истине, которую я слышал за неделю до этого. Я пытался понять, почему этот имам все преподносит не так. И почему его ложь, принимая за правду, слушают сотни людей. Именно это мнение возникло у меня в тот момент. Придя домой, я рассказал все своему отцу и спросил у него, почему такое происходит. И что же он тебе ответил? Люди чаще всего верят в то, во что они хотят верить, а другую истину они не понимают и не принимают. Приведу пример. 30 лет я проработал на одном месте. 30 счастливых лет. Я ходил на любимую работу, получал хорошую зарплату, и у меня был отличный коллектив. Многие могли бы мне позавидовать, и я с большим удовольствием продолжал бы работать. Но я решил дать дорогу молодым, которые могли бы многое изменить в лучшую сторону и спасти много жизней. Я ушел с надеждой на это. Проводили меня достойно всем коллективом. И мое руководство наградило меня. Этим дипломом за многолетний труд. И я счастлив. Потому что понимаю, что жизнь прожил не зря. И каждый раз, когда я смотрю на этот диплом, я понимаю, какую счастливую жизнь я прожил. И мне хочется жить. Ты мне веришь? Верю. А теперь представь, что кто-нибудь когда-нибудь расскажет тебе другую истину о моей жизни, полностью противоположную той, что я тебе рассказал. Ты ему поверишь? Конечно, нет. Но это не значит, что он будет неправ. Я не совсем понимаю, что ты хочешь сказать. Возможно, тебе не понравилось рассуждение второго имама, и ты счел его проповедь неправильной и лживой, потому что за неделю до этого ты слышал рассуждение первого. Я думаю, отец был прав. Но как бы там ни было, я сомневаюсь, что имамы должны противоречить друг другу в каких бы то ни было темах. Нельзя, чтоб одни говорили то, что угодно Аллаху, а другие то, что угодно им. Ведь и тех, и других слушают тысячи людей, которые хотят являться истинными мусульманами и верят в то, что они говорят. В любом случае, это не служит оправданием для тех, кто забросил молитву, в том числе и для тебя. Я спать. Мы рано утром работу начинаем. Спокойной ночи.
Спокойной ночи. Я чувствую, в Асхабе есть некоторые двуличия. Он умеет быть хорошим, но это притворство. В тебе гораздо больше мужества, чем в нем. И он это понимает. Спасибо вам за гостеприимство. Вы меня выручили. Да без проблем, Амир. Приходи в любое время. Амир, удели мне 5 минут, прежде чем уйти. Амир, я хочу подарить тебе этот коврик. Здесь есть тюбетейка и компас. Амир, ты имеешь право в этом мире выбирать, как тебе жить. Я не собираюсь учить тебя чему-либо или что-либо тебе советовать. Никто не имеет права насильно внедрять в тебе свое мнение. Это твоя жизнь. Живи как хочешь. Никто не может насильно заставлять тебя молиться. Мы ведь живем в светском обществе, брат. Но, где бы мы ни жили, и каких бы законов мы ни придерживались, первое, за что нам придется отвечать перед Аллахом после смерти, это молитва. Удачи, брат. Мам, ты действительно хочешь, чтобы я был таким же, как Асхаб, и поступал так же, как он? Я хочу этого всем сердцем, Амир. Асхаб завидует тебе, потому что ты не нуждаешься в его поддержке. И я думаю, рано или поздно он сделает все, чтобы сломить тебя. Он похож на своего отца, который до самой своей смерти пытался сломить меня. Представляешь, у него отец застрелился, а он вместо того, чтобы сидеть дома и лишний раз не показываться людям на глаза, расхаживает по городу. При этом он еще и на работу никуда не устраивается. Бездельник. Наверняка сейчас пришел просить помощи у Асхаба. Я перезвоню. К вам пришел ваш двоюродный брат. Прогуляйся. Где ты был этой ночью? Тебе мама звонила? Да. У тебя же телефон выключен был. Он и сейчас выключен. У меня батарея села. Зарядника нет. Что за телефон у тебя? У меня есть на него зарядник. Знаешь, о чем я сейчас подумал? О чем? О том, что впервые в жизни мне есть за что сказать тебе действительно заслуженное тобою спасибо.
Где ты был этой ночью? Не твое дело. Ты ошибаешься. Это мое дело. Я повторяю свой вопрос. Где ты был этой ночью? Ты смотри, сколько пропущенных. И все от твоей мамы. О, она звонит. Ответишь? Алло? Алло, Амир? Асхаб? Я не совсем понимаю. Амир с тобой? Он в моем кабинете. Говорят, вчера ночью друга Амира убили. Тут полиция. Хотят его допросить. Ты не переживай, я поговорю с ним. Хорошо. Я скажу им, что он у тебя. Твоя мама звонила мне вчера ночью и сказала, что нашла какие-то таблетки у тебя в шкафу. Сказала, что тебя нет дома, и попросила тебя найти. Она сказала, возможно, ты у своего друга Артура. Я спросил у нее его адрес и сразу же поехал к нему. И что же я увидел? И что же ты увидел? Я увидел твоего друга, убитого этим самым ножом. Ты окончательно хочешь довести свою мать? Кстати, в кармане Артура тоже были найдены какие-то таблетки. Я не знаю, давно ли вы употребляете наркотики, но я хочу тебе помочь. Ради твоей матери, Амир. Еще не все потеряно. У тебя вся жизнь впереди. Ты так смотришь, как будто ты и меня готов убить. Я действительно готов. Отлично. Я ведь тебе говорил, Амир. Ты либо станешь употребляющим, либо станешь распространяющим. Ты выбрал первый вариант. Но я все еще могу выпутать тебя из этой истории. Так же, как смог впутать. То есть, получается, ты лично подбросил мне эти таблетки? И таблетки подбросил, и нож выкрал, и помолиться успел. Но зачем? Я не думал, что она найдет. Я хотел, чтобы нашел ты. И пришел злой, как сейчас. Мы бы поговорили, и ты бы меня понял. Но, увы, твоя мама доверяет больше мне, чем тебе. Я смогу с ней поговорить и убедить ее в том, что она ошибалась в тебе. Она толком и не поняла, что это за таблетки, и отдала их мне. Я сейчас от вас приехал. Она переживает за тебя. Послушай, Амир, я не хотел его убивать. Я приехал к нему посмотреть, там ты или нет. Как только я подъехал, он подбежал ко мне и ударил меня. Он набросился на меня. Я даже толком из машины выйти не успел, Амир. Нож лежал в бардачке моей машины. Он сам довел меня до этого. Но ты не забыл подбросить ему таблетки, как и мне. Вижу, голову ты не теряешь в любой ситуации. У меня такое чувство, как будто он хочет жениться на тебе назло Амиру. Зачем ему это? Мы этого не знаем.
А вот Амир, возможно, знает и все тебе объяснит. Поговори с ним, пока не поздно. Поговори. Нет, нет, он этого не поймет. Он-то поймет, Милана. Ты испортишь свою жизнь, если выйдешь замуж за Асхаба. И ты прекрасно знаешь, что я права. Ты сейчас домой? Нет, конечно. Нас занятия отпустили с условием того, что мы в библиотеку пойдем. Разве нет? Я записана на прием к стоматологу. Как закончу, приду. Возможно. Поверь мне, я и понятия не имел о том, что ты знаком с Миланой. Ты отлично знал о том, что я с ней знаком. Знал? Но я же не назло тебе с ней общался. Тебе плевать на меня, Асхаб. И на Милану плевать. На всех. Тебя делает счастливым то, что несчастны окружающие тебя люди. Тебе не важно, родной это человек или совершенно чужой. Главное, чтобы несчастье обошло стороной именно тебя. Послушай, Амир. Нет, уж ты послушай меня, Асхаб. Ты убил Артура. Ни за что. И что бы ты ни говорил в свое оправдание, я не прощу тебе это. Даже если весь мир простит, я не прощу. Как я понимаю, тебе многое сходило с рук, благодаря тому, что ты блюститель закона. Но будь я проклят, если ты не ответишь, Асхаб, за это убийство. Считай, что ты уже проиграл. В городе столько наркоманов развелось. Прям страшно становится. Они мне за дозу могут столько рассказать, даже то, что не прошу. А за 2 дозы готовы и показания против любого дать в суде. Вот что зависимость с людьми делает. Я ведь тебе говорил. Иногда люди, толком не разобравшись, что к чему, обвиняют ни в чем не повинных людей. В суде им достаточно будет сказать, что вчера ночью они видели, что ты ударил Артура ножом. И все, ты уже обречен быть виноватым, независимо от того, хочешь ты этого или нет. А если их показания не будет достаточно, у меня хватит финансовой возможности подкупить любого судью. Я смотрел много роликов, в которых показывают людей, испытывающих страшные боли после употребления наркотиков. В начале своей трудовой деятельности я пытался говорить с ними по-человечески, затем старался давить на совесть, на страх, на что угодно, но они не останавливаются, и с каждым днем их все больше и больше. И ты знаешь, теперь мне хочется способствовать тому, чтобы они мучились, способствовать тому, чтобы они умирали как можно быстрее. И я получаю удовольствие от того, что на их смертях я еще могу прилично заработать. Тебе не хватает твоей зарплаты? Дело не в зарплате. Дело в том, что я не хочу проработать 30 лет, вкладывая свою душу и получить диплом, который будет мне напоминать о том, что мой коллектив вместе с моим руководством вышвырнули меня к чертовой матери. Я не хочу притворяться счастливым человеком, каждый божий день видя на стене напоминание того, что я 30 лет работал на государство, которое в результате выделило мне пенсию, ради которой меня будут выхаживать мои дети. Ты прекрасно знаешь, что место твоего отца в результате досталось мне. Работая здесь, я за 1 год получил гораздо больше денег, чем он зарплаты за 30 лет своего честного труда. У твоего отца не хватило ума для того, чтобы понять, как надо работать. Не говоря уже о том, что он был таким же слабаком, как ты.
Асхаб Ахметович к вам пришел? Асхаб Ахметович. Асхаб Ахметович. А вы слышали о том, что произошло вчера ночью? А что произошло? Человека убили прямо у своего подъезда. Я не верю в то, что Артур был наркоманом. Как мне теперь людям в глаза смотреть? Он опозорил всю нашу семью. Будь он проклят. Как вы думаете, почему Амир убил Артура? Я не знаю. Он говорил, что Амир настроен против него, но он не знал почему. Вы слышали сегодняшнюю новость? Говорят, человека убили прямо в своем рабочем кабинете. Ничего себе. Говорят, на высокой должности был. Амир очень изменился в последнее время. Но я и подумать не могла, что он употребляет наркотики. Как вы думаете, почему Амир мог убить Асхаба? Он завидовал ему. Он всегда ему завидовал. Ты знаешь о том, что натворил Амир? Да, я слышала об этом. Все говорят о том, что он и Артур были наркоманами. Разговоры пошли, что они не поделили какие-то таблетки, и Амир его за это убил. Не только его, Милана. Он убил Асхаба. Но я встретился с ней для того, чтобы узнать причину ее отказа выйти за тебя. А причина в том, что она познакомилась с твоим двоюродным братом. С тем братом, которого ты так уважаешь. И насколько я вижу, уважаешь больше, чем меня. А познакомились они неделю спустя, после смерти твоего отца. Так случилось, что Асхаб оказался в университете, где проходила какая-то профилактика среди студентов по борьбе с наркотиками и все такое. Меня удивляет этот человек, Амир. Как ему удается быть таким двуличным? Милана рассказала мне о том, что говорила ему, что она общается с тобой. Он об этом знает. Но Асхаба, как я вижу, все это не волнует. Она попросила меня поговорить с тобой. Она сама не решается. Амир. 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 Поговори с Миланой. Поговори с ней сам. Амир. Твоя мама звонила мне вчера ночью и сказала, что нашла какие-то таблетки у тебя в шкафу. Сказала, что тебя нет дома и попросила тебя найти. Она сказала, возможно, ты у своего друга Артура. Что случилось? Я убил Артура. Убил? Что произошло? Амир был там? Нет. Его друг стоял у подъезда, и как только увидел, что я подъезжаю, он как будто с цепи сорвался, подбежал и накинулся на меня. Ты стрелял в него? Нет, я ударил его ножом.
Он пытался подняться по ступеням, но упал, не дойдя до подъезда. Вас кто-нибудь видел? Там был кто-нибудь еще? Нет. Насколько я заметил, нет. Ты же нож забрал? Ты нож забрал? Нет. Отпечатки. Немедленно езжай обратно и забери нож. Если, конечно, труп еще не обнаружили. Асхаб, таблетки еще остались? Да, в машине. Подкинь их ему. Что будем делать дальше, решим, когда вернешься. В кармане Артура тоже были найдены какие-то таблетки. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Ну что, я пришел, как мы и договаривались. Ну так кто распространитель? Кто главный? Вы принесли деньги за информацию? Здесь ровно 300 тысяч. Эти деньги я собирал на свадьбу сына. Но мне важно знать, кто распространитель. Да звони уже. Звони. Ты так смотришь, как будто ты и меня готов убить. Я действительно готов. А знаете, за что вы только что заплатили? За свое самоубийство. Вы меня не знаете, но я знаю вас. Уходя с работы, вы сдали свой пистолет. Но у нас хорошие связи, и по документам он до сих пор при вас. Ты так хотел узнать, кто распространитель? Да пожалуйста. Распространителем является твой племянник Асхаб, а я его лучший друг в финансовом плане. Успокойся. Асхаб не знает, что здесь происходит. Он просто много мне о вас рассказывал. Ты ни на что не способный пенсионер. И тебе ничего не изменить. Пошли уже. Да. Он все еще там? Да. Слушай, я думаю, у него есть пистолет. Хотя, возможно, он сам все сделает, как и его отец. Но если я ошибаюсь, просто пристрели. Оплата та же. Дальше все сделают обычные люди.
Оплата должна быть двойной. С чего это вдруг? Вторичные показания охранника будут подозрительны. Он и так готов от страха умереть. Договорились. Что вы тут делаете? Я охранник этого здания и прошу вас уйти. Мой отец был здесь месяц с лишним назад. Я приходил сюда несколько раз, чтобы поговорить с тобой лично. Но тебя здесь все время не бывает. Мой отец хотел жить. И я никак не могу понять, почему он застрелился. Я слышал о том, что в тот день ты был здесь и видел моего отца. Я не виноват! Не виноват? В чем? А теперь запишем твои показания. Только учти, если решишь проболтаться, наркотики больше не получишь. Уже не говоря о том, что это будет твоя последняя правда. И я охранник этого здания, и когда я увидел этого человека, то я спросил у него, что вы тут делаете? Я сказал ему, что охраняю это здание, и попросил его уйти. Я просил его уйти, а он приставил пистолет к своей голове. И я просил его не делать этого, но он выстрелил. Я знаю, кто они, и я вам все расскажу. Послушай, я не хочу тебя убивать. На твоем месте я бы сам застрелился. Ты на моем месте. А теперь запишем твои показания. Только учти, если решишь проболтаться, наркотики больше не получишь. Уже не говоря о том, что это будет твоя последняя правда.
Будь я проклят, если ты не ответишь за убийство моего отца. Посмотрим. А вы слышали сегодняшнюю новость? Какую? Говорят, следователя посадили. Ну, если следователя, наверняка подставили. Наверное. Да. И Амира посадили. Так он же своего двоюродного брата убил. Хороший был человек. Добрый. Я уверен, что Амир это сделал под воздействием наркотиков. Так он и друга своего убил. Говорят, что Асхаб записал весь разговор на диктофон. Там-то все понятно и доказуемо. Надеюсь, что ему дадут пожизненный срок. Проклятый убийца! Ха! Он думал избежать наказания, убив двоих людей. Видимо, его отец знал, что он наркоман, поэтому никуда не устраивал его на работу. Хотя яблоко от яблони недалеко откатилось. Если он решился на такое, наверняка его кто-то до этого довел. Но это не является оправданием. В любом случае, убийство – это величайший грех. И Всевышний вряд ли за это простит. Остается лишь надеяться на милость Аллаха.